Привет всем автолюбителям. Такая проблема. Mazda 6 4 года. Передняя подвеска, правая сторона, стучит. Мастера ищут, не могут найти. Поменен соленблок стойки. Верхняя шаровая. Стук не пропадает и не меняется. Отключал реактивную тягу. Стук точно такой же. Не знаю, кто, может, сталкивался. Помогите, подскажите, где искать, куда копать. Специалисты что-то не могут найти. Монтировками болтают, а где стучит, сказать не могут. В комментариях отпишитесь, у кого была такая ситуация, может, нашли. Спасибо всем.